Итак, здравствуйте, с вами Рит Таро. Давайте посмотрим такой расклад, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что стучит. Ну, сейчас вы в данный момент, знаете, сами себя здесь считаете жертвой. Отдалились, возможно, да? Приходите в свою стабильность. Что стучит? Ну, здесь в ближайшем будущем у кого-то новое знакомство. У кого-то здесь выйти из переживания. К вам идут какие-то подарки. Что стучит? В ближайшем будущем что стучит? Вы будете заполнять какие-то документы, связанные с вашим или казенным домом. Получение, приобретение, заполнение. Вот это у вас стучит. Что еще стучит у вас? Ой, стучит, говорю, что? Ну да, что стучит? Здесь. Что еще стучит? Доверительный разговор в ближайшем будущем по поводу получения известий. Здесь вы будете находиться в позиции жертвы. Вы получите какое-то известие из казенного дома. Очень сильно будете переживать. Ну, очень здесь медленно будет решаться какой-то вопрос с документальной сферы, с бумажной волокитой. В ближайшем будущем вам предстоит. Ну, здесь договориться сможете. Вы выйти на ненужных людей. Нужные люди вам помогут, подскажут. Что на пороге стоит? У вас на пороге что стоит? Королева жезлов, королева кубков. Две женщины у вас на пороге. Также у вас на пороге король жезлов. Король жезлов. Что у вас? Что гремит? Также в ближайшем будущем у вас на пороге королева жезлов, королева кубков. Может, это ваши... Ой, извините. Может, это ваши родные и близкие. Да? Также у вас на пороге король жезлов. Может, это ваш сын или ваш приятель. Также, что гремит у вас здесь? У вас гремит король кубков со своими хлопотами. Мужчина будет подбирать к вам ключики. Это у вас гремит. Что еще гремит? Получение каких-то известий. Разрешается какой-то вопрос, связанный с получениями известия. Здесь в ближайшем будущем к вам идет какое-то предложение. Что гремит? Здесь вы решаете какой-то вопрос. К вам в руки идет решение какого-то вопроса. Что еще гремит? Новое начало. Новое начало. Здесь также... Что это? Что это? Вы уходите от какой-то хитрости, от какого-то обмана, связанного с отношениями. Да? Здесь идет новое начало. Достаток, стабильность, заработок. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Заработок к вам идет. У вас на пороге заработок. Здесь получение денег. Что у вас на пороге стоит? Трансформация. Вы выходите из позиции королевы мечей. Проходите трансформацию. У вас на пороге заработок. Финансовая стабильность. Что еще у вас на пороге стоит? Договоренная ситуация связана с родными и близкими. Если не находили здесь общий язык, здесь вы сможете договориться, помириться. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Вы выходите в верном направлении. Вы маг, вы творите свою жизнь. Что у вас на пороге стоит? Ну, я хочу сказать, что у вас на пороге стоит. Вы делаете какие-то выводы в ближайшем будущем, связанные с родными и близкими. И кое-какое внимание свое, далеко близко, да, здесь вы отрубаете тех людей, которые с вами не по пути в ближайшем будущем. Это связано с родными и близкими. Как бы отчаяние, или, может быть, вы на них будете полагаться, а они
не осуществят вашего доверия, да, или не приложат усилия к вашим проблемам, планам, да, и вы здесь потихоньку от них отдаляетесь. Что еще здесь я хочу сказать? Что на пороге стоит? Вы сможете победить обстоятельства, и у вас идет новое начало, открываются новые возможности в работе. Что еще на пороге стоит? Здесь помощь в ближайшем будущем. Вы проявите свой императорский характер, настойчивость, все взяла в свои руки и что-то новое для себя возобновила, начала, открыла, может, свой бизнес, да. И здесь в ближайшем будущем у вас на пороге император, который поможет вам решить, разрешить какую-то ситуацию. Что еще? Ну, тут быстрые исполнения идут. Здесь идут исполнения. Немножко, конечно, придется подождать, да. И здесь с помощью может, вы хотите куда-то поехать? И здесь вы обратитесь к какому-то мужчине. Мужчине, может, это будет человек, занимающий какую-то должность. И здесь у вас открываются новые возможности исполнения желания через ваши хлопоты. Может, вы куда-то поедете, может, отдыхать, да? Но немножко придется подождать, но ваше желание исполнится. С вами была Рида Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Я вас всех люблю, уважаю. Пока-пока.